Что, заходят? Не, взлетел это. Вот, еще один. Приятный столбик. Что закрутил? На 25 получок? Нет. Получок 0,75. Сейчас как начну мазать. О, да. Да не отсюда заходят, Макс. Можно я поднимусь выше? Да. Вот он полетел. Вот сзади. У меня упал тоже хорошо. Вот идут сзади, с села, Макс. Вот, Макс, Макс! Эй, еп. Вот над тобой. Нет.
Одновременно стрельнули. Вот, вот. Что, был вяхер там? Видел твой дуплет. Видел дуплет? Я его не записал. В самом начале. О, во, вяхер. О, Вот тебе бинель. Смотри, как красиво вышел. давай, я знаю, где лежит. Да? Слева, слева. Что, посчитай? Ну 40 метров. Не, тут нормально было. Я вижу, где есть тебе надо. Конечно, надо забрать. Чего я не добил? Я еще прицелился, уже только нажми. О, летит. О, вот ты смотри, какую стаю пропустил. Последний патрон. Бля, с этого подушка твоя. Так. Так я говорю, подушку выбрал. И он улетел? Вот так, смотри, как заходит. Ой, Вон, вон, курица. О. подушку выбиваю. О, смотри, опять подушку сбил. Да, это не бинели. Стрелять с него кайфовей, конечно, такой, когда ложится, классно. Ну, надо сделать на бинели приклад обязательно, только без фингерстопа. Нет. О, летят. Сейчас вот первого вижу. Ты правого, я левого. А, нет, стреляй обеих. Не.
Не, он так спикировал и потом поднялся. Вон, полетел. Зацепил первым. А у меня что никогда, блядь, со штыками не было проблем. Я вижу. Да ёб твою мать. Упал. Смотри, сколько пера вылетело. Да, ну что ты так мажешь? В штык такой вот. Как не попасть первым, я не понимаю. Это мы вырезаем. И тот также летел в штык. Так я говорю, я сегодня никогда в штык не стрелял. Я оторвался от головы с нажатия на любой. Ну да. Сегодня нахуй сколько их смазал, я первый раз в жизни только в штык мажу.